веселый. Зима принесла. Волшебные елки нам быстро пришла. В очередь ребятам рассмотреть игрушки. Посмотреть все елочки, снизу, до макушки. Какая красивая у нас новогодняя елочка. А давайте мы подарим наше новогоднее стихотворение. Да! Как пушисто и нарядно елка выглядит. А теперь пришло на праздник полюбуйтесь на красу. Тише, тише, подожди.
совершается. В зимнем сказочном лесу сказка начинается. Снежиночки, сестрицы, идемте веселиться. На полянке новогодней будет весело сегодня. Наш снежочек полетел, поиграть он захотел, быстро.
Смотри-ка, дружок, у меня есть снежок. Наш снежочек полетел, поиграть он захотел. Быстро-быстро он летал, на животик мне упал. Ой! Смотри-ка, дружок, у меня есть снежок. Наш снежочек полетел, поиграть он захотел. Быстро-быстро он летал и на носик мне упал. Ой! Посмотри-ка, дружок, у снежок. Наш снежочек полетел, поиграть он захотел. Быстро-быстро он летал и на ножки мне упал. Ой! Посмотри-ка, дружок, у меня есть снежок. Наш снежочек полетел, поиграть он захотел. Быстро-быстро он летал и на ушко мне упал. Ой! Лучше я к нему навстречу побегу.
и ему с подарками помогу. Помогли мне дорогу найти сюда. Так бы я заблудился. Ну, с чего вы здесь сидите, дети? Смело в елку выходите. Дедушка Мороз, наша елка и пушиста, и стройна, и зелена. Только что-то огоньками не горит совсем она. Непорядок мы исправим. Огоньки гореть заставим. Ну-ка, скажем дружно все. Раз, два, три. Елочка, гори! Ничего не получается. Огоньки не зажигаются. Ну-ка, девочки и мальчики, погрозите елки пальчиком. А теперь похлопайте. Ножками потопайте. Скажем дружно. Раз, два, три. Огоньками, да? Ну а мы с вами с песней, танцем и весельем дружно встретим Новый год. Сказать.
и с ребятами дружу. Никого не заморожу, никого не простужу. Ну-ка, руки протяните, а теперь их уберите. До кого дотронусь я? Заморожу тех шутя. Покажите ваши ручки, любят ручки поплясать. Я сейчас заморожу, надо ручки убирать. Покажите ваши ножки, любят ножки поплясать. Я сейчас заморожу, надо ножки упирать. Покажите ваши ушки, ушки любят поплясать. Я сейчас заморожу, надо ушки убирать. Покажите ваши щечки, любят щечки поплясать. Я сейчас заморожу, надо щечки убирать. Ой, Маша, а мне что-то так жарко стало. Я, наверное, сейчас растаю. Надо отдохнуть, наверное, немножко, да? А то, фу, это, я посижу отдохну, да? Дед Мороз крепко спит и тихонечко храпит. Мы тихонько позвеним, разбудить его хотим. Давайте еще, сейчас посмотрю, послушаю.
Ну, давайте поиграем, наверное, с вами, да? Поиграем? Ну, давайте поиграем. Пляшут зайки на опушке, веселятся прыг-доскок, греют лапки, греют ушки, тихо падает снежок. Дружно ножки выставляют, все в присядку оп да оп, как лисичку увидали, сразу спрятались в сугроб. Все тихонечко сидят, только хвостики дрожат. Из сугроба встали раз, а кого же нет из нас? Чтоб он их помог мне сюда на санках притянуть. А что, снеговик не приходил? Приходил снеговик, только саночки-то пустые у него были. Ну ничего, я сейчас волшебные слова скажу, и санки с подарками у нас в зале будут. Да, тихо, а то волшебство не сработает, да? Снег, снег, лед, лед. Волшебство под Новый год. Вьюга вой, снег мети, санки с подарками к нам в зал примчи. Поет душа, и метель ведет за собой залет.
нам дал. Ну, а нам пора прощаться, в зимний лес нам возвращаться. Ну, а в следующем году снова к вам сюда приду. С Новым годом поздравляю! Радости и счастья всем желаю! Праздничных забав, веселья и потех! С Новым годом! Всех, всех, всех!